Эксклюзивный мультимедийный электрокамин Fiera марки Alex Bauman. Сверхширокий очаг с диагональю 42 дюйма. Панорамное стекло, увеличивающее угол обзора. Осветительные элементы – светодиоды. Пятиступенчатая регулировка яркости пламени. Подсветка боковой кирпичной кладки. Работает как в декоративном режиме, так и на обогрев от 22 до 60 градусов. Установлен термостат, который отключает обогрев при достижении заданной температуры. Электрокамин безопасен для детей. Установлен эффект затухания, тления дров. В комплект входит пульт дистанционного управления. Обрамление изготовлено из высококачественного МДФ, покрытого шпоном натурального дерева. Есть полка под аппаратуру с выходом для проводов. Каминокомплект имеет усиленную столешницу. Обрамление украшено резьбой по дереву ручной работы. Электрокамин Fiera награжден Торговой палатой Российской Федерации дипломом и медалью за высокие потребительские свойства. Немецкий контроль качества. Цвет мокка.